бегаю в собственной сплаче по эрвизу. Дождались и мы. Выставили нас всех всякой вины. Дождалась нас невиноватых зима. Крылышки простерла, руки стерла сама. Время наше медленнее реки. А пропиталось нами по горлам. Прошло и само. Вот оно закутанное в молчании вместо пиней. Мимо летучие мыши идут в обмотках. Деревья здесь уменьшаются, затыкают птицы, рты проходящие. Идет прохожий, рассматривая предметы в слезах. Вещи его отворачиваются от него. Предметы опускают глаза. Сбиваются воробьи в черное стадо, машут полустертыми уже крыльями. Летят за море от нас и сказать, что уж нас тут нету, одна зима плывет, фыркает поперек дорог. А повсюду летает, поет, ползает новое вранье, голодное, храброе, по-плохому, бесстрашное, отчаянное. Вгрызается в человека с изнанки, разрастается, разгорается угрюмым огнем всех огней. Пой собор улетающих птиц, а погибшим потлелом, невзираемым, нестречаемым. Назови мне прибыстро уза, направление рек и ручьев, и ветров, что расселись повсюду галдеть и глазеть без любви, некрасивую нашу бывшую бедную черствую землю. Целый свет нам отечества, но и в нем нет убежища. Крылышки постирала зима сама. Новое надела, пришла, смотрела, весела, воссела, непостижимо пела. Я сожгла все, что можно было сжечь так или дотла. Я сожгла все, что вы любили, и всех, кого любили, сожгла. Я воссела над вашим бывшим, до вас пришла времени. Подползают к ней, польстившиеся подпеть. Не поднимают глаз от бывшей своей земли, так поют. Разгрызает с изнанки огонь своего человека. Разгрызает огонь человека изнанку немую. Разгрызает себя человек, да изнанки безвидные. Разгрызает изнанка изнанки огонь человека. Дождались и мы жестокой вины, выстроили нас без всякой войны. Время пришло, пропиталось с нами, пошло горлом, стало горем, горечью заговорило с нами. Ходит лиса под темным деревом, над лесой белки летят. Хороводится дерево вокруг себя самого. Воздух обнимает себя руками. Помолчи, говорит себе, успокойся. Темнота-то летит по холодному небу, облака-то. Разбежались по темноте. Ходят леса под деревом, плачут. Белки летят над лесой, смеются. День садится напротив другого дня и берет его руку своим. Левую, правую, правую, левую. Обе реки замерзли, обе остановились. И придут сквозь погасшее белое бесснежное поле, приближаясь к последнему освещенному дому, за которым лес. Но как зимнее время, ни на что не могут решиться. Опухшие от слез облака, смеющиеся древесные звери. Воздух, объятый воздухом. Темнота, объятая. Называется краткий темнота. Пересказ о неразличимом. Долгие длинные берега равнин по краям воды, текучие, не состоящие из букв или слов, и не из воды основ, зрение, приставшее на катурнах. И как ты говоришь, а как тут не говорить? Растворяющаяся, как пишут в наших газетах, равнина, простершаяся, щелястая, словная, едва проступающая из латунного радио славян, чухонец, калмык, но все языку одна, едкая теплица по утрам, оскомина фонаря, желтоватого, случайного, часового, подпрыгнувшего раскачиваться у проходной химкомбината, стекающегося в сердце автономного края, чьи долгие берега сбегаются на края воды. И вода эта стоит невозможно, как темная масса слов, тянущихся одновременно всеми ветхими пропусками к вырезанной в тонком стекле небольшой арке, сквозь которую только и проникает сюда раздраженным кивком, неохотным окриком, удостоверяющий развернутый вид. Жизни, живущейся как язык вещества, измещенный чужим веществом языка, пребывающий, как ежедневные поезда со смутно знакомыми апатридами, переливающиеся за края вокзала толпами беженцев, прибывающих ежедневно, длящиеся, растекающиеся по равнинам все новыми волнами депортированных, вещество, которое было только морем одним, только морем целого горя. Как ты говоришь, как только заговоришь? Лишь бы справиться со страхом и отвращением, не вывернуться наизнанку живого, тогда же скажи всем по радио нашему.
и в газете нашей тот час всем напиши, что, мол, без языка и вещество языка не становится никогда и не станет невещественным языком вещества, что берег, вышедший из моря, оглядываясь вокруг, видит бесконечные равнины, рябящие, серые, прибывающие отовсюду, слетающиеся в этот момент на пасмурный толпящийся свет повсеместного, длящегося повсюду бессонного моря Койне, то сминающегося в беззвучно скользящие ледяные складки, то разглаживающегося в медленно оседающий грохот, в инфразвуковой гул, вырывающийся к воздуху, в нарастающий гвалт, разгорающийся, в летящие, сшивающиеся на лету лоскуты и диалектов, переродившихся из наших в нечеловеческих, в колыбельное пение неживого живому, выцветающие осколочным воем, стеклянным боем, вытесняющим наш мир из нашего мира, как воду моря из моря. Старые вещества языка вытесняются новыми языками веществ. Прежние мы изглажены, стерты, свежие мы выстираны, поглажены, убраны. Где-то в равнинах, на лугу одного из холмов, на территории химкомбината, прямо у проходной. В земле выкопали землянку, в августе выбросили временку. Чаем размещение беженцев и жизни новых. Положи, он пишет, свою ладонь в мои ладони. Пересчитай растерянных. Все прошло. Положа руку на сердце. Ответь. Не ты ли там был? Не тебя ли мы видели? Не тебя ли? Не ты ли? Пустой рукой проверял, не болеет ли, не горит ли. И говорила, ерунда. К утру все пройдет. Все прошло. Пересчитай растерянных. Раздели, раздень, вычти. Положи наши ладони лицами кверху и другими лицами на восток. Все прошло. И ты там был, и мы были там.